Всем привет! Меня зовут Вероника, и сегодня я для вас подготовила вот такие красивые следки. Следки очень красивые, нарядные, хорошо смотрятся на ножке. Мысочек я вязала вот таким вот интересным узором. Данный узор я уже снимала у себя на канале. Ссылочку оставлю ниже в инфобоксе под видео. Следки вяжутся с одним швом. Шов только идет по пяточке. Подошва идет абсолютно без швов. Вязала данные следки трех цветами. Получается, синий цвет у меня идет по резиночке и по подъему. Мысочек у меня связан таким вот фиолетовым цветом и боковые части. Подошву я связала третьим цветом. Вы вяжете такими цветами, которые вам нравятся. Можете даже однотонные связать. Это на ваше усмотрение. Данные следки я вязала на размер ножки 37-38. Вязала пряжи Alize Lana Gold Classic. Метраж данной пряжи в 100 граммах 240 метров. Вязала спицами 3,5 миллиметра. Данные следки вяжутся из вот такой вот заготовочки. Давайте разберемся с принципом вязания данных следков. Изначально я начинала вязать с резиночки. Резиночка моя в сантиметрах 6 сантиметров. Данное количество петель, которые надо набирать на резиночку, это стандартное количество петель для любых взрослых следков. Далее нам надо связать с вами прибавки. Прибавки наши будут на протяжении вот этих 7 платочных дорожек. Получается половина мыска. Прибавки вот эти делайте до тех пор, пока у вас здесь вот самая широкая часть ножки будет хороша. Если вам будет немного не хватать тех прибавок, которые я делаю, вы вяжете еще пару рядов самостоятельно. Вот эта часть должна быть нам хороша, в немного растянутом состоянии. После того, как вы определились, что прибавки нам больше не нужны для вашего размера, мы начинаем вязать только мысок. И мысок мы вяжем в длину до тех пор, чтобы нам осталось закрыть только пальчики. В итоге мой мысочек до резиночки примерно составляет 10,5 сантиметров. Как вывяжем наш мысочек, мы должны будем все петли по краю мыска поднять. И количество кромочных петель будет равно количеству поднятых петель. У вас общее количество петель примерно должно получиться около 90. Если получается размер меньше, тогда у вас будет меньше петель. Если больше размер, тогда на пару петель у вас будет больше. Так мы с вами регулируем размер нашей ножки. После того, как вывязали весь мысочек и ваш мысочек хорошо будет закрывать ваши пальчики, мы будем вывязывать наш подъем. Подъем состоит из одной платочной дорожки фиолетового цвета и 4 платочных дорожек синего цвета. Данные 5 дорожек вяжутся у всех размеров взрослых следков одинаково. После того, как мы свяжем с вами подъем, мы с вами вывяжем цельно вязаную подошву и сделаем шов один. Надеюсь, что принцип вязания данных следков вам понятен. Не забываем подписываться на канал, ставить лайки, а мы с вами берем пряжу, спицы и приступаем к вязанию вместе со мной. На 2 спицы обычным способом набора с помощью длинного хвоста я наберу 50 петель. Данные 50 петель набираете на любой размер взрослых следков. Набираю на 2 спицы, чтобы край наш был более эластичен. Первый ряд у нас будет идти по изнаночной стороне. Первую петлю на протяжении всего вязания я буду снимать, не провязывая, и далее вяжем. 1 изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные. И так вы повторяете 2 изнаночные, 2 лицевые, вяжете до конца ряда, пока у вас не останется на спице 2 петли.
Вот я провязала 2 лицевые петли, и у меня здесь осталось на левой спице 2 петли. Я вяжу 1 изнаночная, и кромочная петля также вяжется изнаночной. Получается, у нас идет резиночка 2 на 2, только в начале мы начинали с 1 изнаночной петли и закончили 1 изнаночной петлей. Переворачиваем вязание, и это у нас будет идти наша лицевая сторона. Вяжем все петли по рисунку. Первую петлю я снимаю, не провязывая, и далее вяжу 1 лицевая, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные. Итак, вы довязываете второй наш ряд, все петли вяжете по рисунку. Как петли расположены, так мы и вяжем. Самая последняя петля будет идти кромочная, мы ее вяжем изнаночной петлей. Вот я провязала второй наш ряд, и это у нас была лицевая наша сторона. Переворачиваем вязание, и третий ряд будет идти по изнаночной стороне. Итак, мы вяжем все петли по рисунку на высоту 6 сантиметров. Моя резиночка в высоту 6 сантиметров. Это примерно 19 рядов. Так как плотность у всех разная, ориентируйтесь на количество полученных сантиметров. Встретимся, когда провяжем резиночку. Все петли, как в лицевом, так и в изнаночном ряду, вяжем по рисунку. Я связала мою резиночку. Если померить в сантиметрах, моя резиночка составила 6 сантиметров. После того, как мы с вами связали резинку нашего слитка, мы с вами будем делать прибавки. Вот эти. Прибавки будем делать на протяжении 14 рядов, либо 7 платочных дорожек. С одной и со второй стороны у нас будут идти платочные дорожки, а посерединке вот такой вот интересный ажурный узорчик. Смотрится очень красиво. Отделять узор от платочных дорожек мы будем вот этими вот лицевыми дорожками. Они у нас идут от резинки. Ниточку я обрезаю, кончики все прячем самостоятельно по ходу вязания по изнаночной стороне. И далее беру нитку фиолетового цвета и буду теперь вязать только нитью фиолетового цвета. Первая петля будет вязаться лицевой, так как у нас идет смена цвета. И далее нам надо с вами провязать 19 лицевых петель. Все петли лицевые и изнаночные мы вяжем все лицевыми. Если вместе с кромочной, это получается 20 петель. После того, как мы с вами провязали 20 петель, делаем одну петлю прибавки. Обвиваем пальчик и набрасываем петлю на спицу. После того, как мы с вами прибавили одну петлю, у нас идет дорожка из 2 лицевых петель. Мы с двух сторон дорожки вешаем маркеры. 1 маркер, 2 лицевые и второй маркер. После второго маркера мы также добавляем еще одну петлю. Обвиваем пальчик и набрасываем петлю на спицу. Далее мы вяжем 6 лицевых петель. Далее обратно обвиваем пальчик и добавляем одну петлю. Следующая у нас идет дорожка из 2 лицевых петель. Мы также с двух сторон этой дорожки вешаем маркеры. Получается уже 3-й маркер, 2 лицевые данной дорожки и 4-й маркер. После 4-го маркера мы также добавляем петлю. Далее все петли нам надо провязать лицевыми. Последняя кромочная петля на протяжении всего вязания вяжется изнаночной петлей. Получается, смотрите, каким образом мы будем далее вязать наше полотно.
Вот эти вот боковые петли мы как в лицевом, так и в изнаночном ряду будем всегда вязать лицевыми петлями. 2 дорожки из 2 лицевых петель между первым и вторым маркером и третьим и четвертым маркером мы вяжем по рисунку. В лицевом ряду мы вяжем петли лицевыми, в изнаночном ряду изнаночными. Петли между вторым и третьим маркером мы вяжем по рисунку. Рисунок состоит из 4 рядов. В лицевых рядах мы добавляем 4 петли перед первым маркером, после второго маркера, перед третьим маркером и после четвертого маркера. В каждом лицевом ряду мы добавляем 4 петли. Изнаночные ряды мы вяжем без прибавления петель. Первый ряд мы с вами провязали. Приступаем ко второму ряду. Первая петля будет идти как кромочная, и далее вяжем все петли лицевыми до первого маркера. У нас перед первым маркером 1 добавленная петля будет идти. И нам нужно эту добавленную петлю провязать лицевой скрещенной, чтобы у нас в вязании не образовывались дырочки. Перебрасываем первый маркер, и вот эта вот дорожка идет между первым и вторым маркером. В лицевом ряду мы ее вязали лицевыми петлями, в изнаночном изнаночными будем вязать. 2 изнаночные. Второй маркер перебрасываем. Добавленную петлю после второго маркера мы вяжем изнаночной. И далее вяжем все петли изнаночными до третьего маркера. Вот здесь перед третьим маркером также у нас идет добавленная наша петля. Мы ее также вяжем изнаночной. Третий маркер перебрасываем, и далее у нас идет дорожка, которую мы вяжем по рисунку. У нас 2 изнаночные. Четвертый маркер. Добавленную петлю после четвертого маркера вяжем лицевой скрещенной. Получается, добавленные петли по изнаночной стороне до первого маркера и после четвертого маркера мы всегда вяжем лицевой скрещенной. Которые идут между вторым и третьим маркером, мы всегда вяжем изнаночными петлями. Первая петля у нас будет идти как кромочная, и далее вяжем все петли лицевыми до первого маркера. Перед первым маркером мы добавляем 1 петлю и набрасываем на спицу. Маркер первый перебрасываем. Дорожку между первым и вторым маркером по рисунку 2 лицевые петли. Второй маркер перебрасываем. После второго маркера сразу мы добавляем еще 1 петлю. А петли, которые у нас идут посередине между вторым и третьим маркером, именно в третьем ряду мы вяжем чуть-чуть по-другому. Вяжем 1 лицевая, далее вводим спицу сразу в 3 петли за заднюю стеночку и вывязываем из 3 петель 3. 1 лицевая, 2 накидом и 3 лицевая. Из следующих петель также мы вывяжем из 3 петель 3. 1 лицевая, 2 накидом и 3 лицевая. 1 лицевая далее у нас идет. Петлю добавляем. Маркер, 2 лицевые. Маркер, петлю добавляем. И далее все петли лицевыми, последняя петля будет идти кромочная. Далее идет 4-й ряд. Первую петлю я снимаю, не провязывая, и далее все петли до первого маркера я вяжу лицевыми. Перед первым маркером у нас идет 1 добавленная петля, мы ее вяжем лицевой скрещенной. Перебрасываем первый маркер, далее 2 изнаночные петли,
Второй маркер перебрасываем. И далее все петли мы вяжем изнаночными. И петли, которые мы добавляли, также вяжем изнаночными. Третий маркер перебрасываем. Далее 2 изнаночные. Четвертый маркер. И после четвертого маркера все петли лицевыми. Мы с вами провязали 4 ряда раппорта. Это составило раппорт узора, который находится в серединке. Получается, раппорт наш состоит из 4 рядов. По бокам мы, получается, провязали по 2 платочные дорожки. Далее вяжем так же, как мы вязали этих 4 ряда. Только будет немного отличаться рисунок наш, так как мы в рисунке будем добавлять петли. Немножко по-другому будет идти третий именно ряд. Вяжем 5 и 6 ряд самостоятельно. Встретимся в начале 7 ряда. Вот я провязала 5 и 6 ряд самостоятельно и начинаем вязать 7 ряд. Первую петлю я снимаю и далее до первого маркера я вяжу все петли лицевыми. Довязали до первого маркера, делаем дополнительную петлю. Первый маркер перебрасываем, 2 лицевые. Второй маркер перебрасываем и также делаем 1 дополнительную петлю. Далее вводим спицу сразу в 3 петли и вывязываем из 3 петель 3. 1 лицевая, 2 накидом, 3 лицевая. Вводим спицу в следующие 3 петли и также вывязываем 3 петли. Лицевая, накид, лицевая. Вводим спицу еще в 3 петли и также вывязываем 3 петли. Вводим спицу в следующие 3 петли и вывязываем 3 петли. У нас получились вот такие вот 4 пучка. Далее добавляем 1 петлю, перебрасываем 3 маркер. 2 петли вяжем лицевыми, 4 маркер, добавляем петельку после 4 маркера и далее все петли вяжем лицевыми. Последняя кромочная будет изнаночной вязаться. И далее вяжем 8 ряд, так же как мы вязали 4, получается, лицевыми. 2 изнаночные, петли посередине также вяжутся изнаночными, дорожка также изнаночными вяжется, и также эти петли вяжутся лицевыми. Вяжем 8 ряд, далее 9 и 10 ряд, так же как мы вязали 1 и 2 ряд. Встретимся в начале 11 ряда. В 11 ряду мы такие же будем делать пучки, только количество петель у нас уже будет другое. Ну вот, я дошла до 11 ряда и сейчас будем с вами вязать 11 ряд. Первая кромочная петля снимается, не провязывая, и далее до первого маркера мы вяжем все петли лицевыми. Далее добавляем 1 петлю перед первым маркером, перебрасываем первый маркер и вяжем 2 лицевые петли. Перебрасываем второй маркер, также добавляем вторую уже петлю, вяжем 1 лицевая и далее в каждые 3 петли вводим спицу и вывязываем из 3 петель 3. Первая тройка. Вторая тройка петель, третья тройка петель, четвертая тройка петель, и 5-я тройка петель.
У нас с вами получилось 5 пучков. Далее перед третьим маркером добавляем еще одну петлю. Перебрасываем третий маркер, 2 лицевые. Четвертый маркер перебрасываем, четвертую уже добавляем петлю. И далее до конца вяжем все лицевыми, последняя петля кромочная вяжется изнаночной. Вот таким вот образом ваше вязание на данный момент должно выглядеть. Далее 12 ряд вяжете самостоятельно, так же как мы вязали 4 ряд. Получается, петли до первого маркера лицевыми, от первого маркера до 4 все петли изнаночные и от 4 маркера все петли лицевыми. 13 и 14 ряд вяжете так же, как мы вязали 1 и 2 ряд. Не забывайте добавлять петли. Встретимся, когда провяжем 14 ряд. После того, как вы вывязали 14 ряд, у нас вот получилось 7 платочных дорожек. Это примерно 5 сантиметров. Вместе с резиночкой 11 сантиметров. Сейчас у меня на спице 78 петель. Прибавление больше не будем делать. Далее мы будем вязать наш мысочек отдельно. Первая кромочная петля у нас снимается, и до первого маркера вяжем все петли лицевыми. Прибавление петель больше не делаем. Перебрасываем первый маркер, вяжем также 2 лицевые. Перебрасываем второй маркер. Далее в 15 ряду мы должны сделать пучки из 3 петель 3. Первую, получается, лицевой мы вяжем. И далее вяжем из 3 петель 3. Первая, вторая и третья. И так далее. Вводим спицу сразу в 3 петли. Получается, второй пучок наш получился. Третий. Четвертый. Пятый. Из 3 петель мы вывязываем также 3. И 6. И это у нас будет кромочная наша петля. Маркеры, если вам мешаются, можно убрать. Переворачиваем вязание и вяжем следующий, получается уже по счету 16 ряд. Первая петля у нас снимается, не провязывая, и далее вяжем все петли изнаночные. У нас осталась одна петля до маркера, она у нас будет идти кромочной, мы ее вяжем также изнаночной. Маркер, если вам мешает, убираем, переворачиваем вязание и будем вязать петли, которые находятся посерединке. 20 петель. Если вам неудобно на одних и тех же спицах вязать, я предлагаю вам серединку, вот эти вот 20 петель, переодеть на чулочные спицы и вязать их дальше чулочными спицами. Я так и сделаю. Вот петли мыска я пересняла на чулочную спицу, боковые части у меня остались на леске основной моей спицы. И буду только вязать петли мыска. По счету у нас идет 17 ряд. Первая кромочная петля у нас снимается, и далее все петли вяжутся лицевыми. Последняя петля кромочная вяжется изнаночной. 18 ряд. Первая кромочная у нас снимается, и далее все петли вяжем изнаночными. 19 ряд. Первая кромочная у нас снимается, и далее из каждых 3 петель мы вывязываем 3 петли, вводим спицу сразу в 3 петли и вывязываем 1 лицевая, 2 накидом, 3 лицевая. И так в каждые 3 петли мы вводим спицу и вывязываем из 3 петель 3.
Последняя петля кромочная вяжется изнаночной петлей. Далее 20 ряд вяжем все петли изнаночными. С 21 по 24 ряд 4 ряда вы вяжете так же, как мы только что вязали данные 4 ряда. Получается, первый ряд полностью все лицевые, второй ряд все изнаночные, в третьем ряду из каждых 3 петель вы вывязываете 3 петли. И в последнем 24 ряду вы вяжете все петли изнаночные. Встретимся, когда вы провяжете самостоятельно 4 ряда. 4 ряда мы с вами провязали самостоятельно. Далее мы с вами будем убавлять петли на пальчики. Первая петля у нас идет как кромочная. Вторую петлю я снимаю, не провязываю. Третью провязываю лицевой. И вторую петлю набрасываю на третью. И далее все петли я вяжу лицевыми, не довязывая 3 петли до конца ряда. У нас осталось 3 петли на спице. Я переверну первую и вторую петлю, чтобы у меня правые стеночки лежали сверху. И провязываю эти 2 петли, 2 вместе, одной лицевой за правые верхние стеночки. Мы в этом ряду убавили с вами 2 петли. Далее вяжем первую петлю, я снимаю, это у нас 26 ряд. И следующие 2 петли я также вяжу 2 вместе, одной изнаночной. Ввожу спицу сразу в 2 петли и вяжу как одну изнаночную. Далее все петли вяжем изнаночными, не довязывая 3 петель до конца ряда. У нас осталось 3 петли на спице, первую и вторую петлю я провязываю 2 вместе, одной изнаночной. Последняя петля также вяжется изнаночной. В 26 ряду также убавили 2 петли. 27 ряд, первая петля у нас идет кромочная, далее 1 лицевая. Из следующих 3 петель также мы вяжем 3 петли. Лицевая, накид, лицевая. Далее обратно из 3 петель вяжем 3. Лицевая, накид, лицевая. Из 3 петель вяжем 3. Лицевая, накид, лицевая. Из 3 петель вяжем 3. В самом конце у нас остается 2 петли, вяжем 1 лицевая. Последнюю кромочную петлю я вяжу изнаночной. 28 ряд, вяжем все петли изнаночными, последняя кромочная вяжется также изнаночной петлей. 29 ряд, первую петлю я снимаю, вторую петлю также я снимаю, не провязывая, третью провязываю лицевой и вторую петлю набрасываю на третью. Далее вяжу все петли лицевыми, не довязывая 3 петель до конца ряда. У нас осталось 3 петли на спице, первую и вторую петлю я переверну, чтобы у меня правые стеночки лежали сверху, и провязываю 2 вместе одной лицевой петлей. Последняя кромочная, 30 ряд. Первую кромочную петлю я снимаю, далее вторую и третью петлю я провязываю одной изнаночной петлей. И далее вяжу все петли изнаночными, не довязывая 3 петель до конца ряда. У нас осталось 3 петли на спице. Первую и вторую петлю я вяжу одной изнаночной петлей. Последнюю петлю кромочную я также вяжу изнаночной. 31 ряд. Первая петля у нас снимается, не провязывая. Далее 1 лицевая. И далее из 3 петель я вяжу 3. Обратно из 3 петель вывязываем 3. Из 3 петель вывязываем 3. Последняя петля кромочная. 32 ряд, вяжем все петли изнаночными.
я вывязала мой мысочек полностью. Примерно 2 сантиметра у нас ушло на убавки. Полностью до резинки наш мысок составляет примерно 11,5 сантиметров. Общая заготовка моя 17,5 сантиметров. Если примерить наш следок на ножку, наш мысочек закрывает полностью все пальчики. Убавление петель мы начинаем делать, когда нам остается закрыть только пальчики. Вот наш мысочек хорошо закрывает всю ножку. Примеряйте свою заготовку на ножку, и точно вы не ошибетесь с размером. После того, как мы с вами вывязали полностью весь мысочек, мы с вами начинаем вязать подъем. Подъем наш состоит из одной платочной дорожки фиолетового цвета и 4 платочные дорожки синего цвета. Провязываем наш мысочек, первую кромочную петлю я снимаю, и далее все петли вяжем лицевыми. Последняя петля также вяжется лицевой. Далее мы по краю мыска поднимем все петли. Поднимать петли можно как крючком, так и спицей. Я буду поднимать спицей, если вам неудобно, поднимайте крючком. Вводим спицу в каждую кромочную петлю. И из каждой кромочной петли мы должны поднять одну петлю. У меня здесь получится 10 поднятых петель. Вводим спицу в каждую кромочную петлю и получаем поднятую петельку. И таким вот образом я буду поднимать по нашему краю 10 петель. После того, как вы подняли по краю 10 петель или те петли, которые у вас получились, мы начинаем вывязывать вот эту часть. Вяжем все петли лицевыми, последняя кромочная петля вяжется изнаночной. Маркеры нам больше не нужны. Таким вот образом вы вяжете до конца все петли. После того, как мы связали полностью наш край, я буду брать мою круговую основную спицу и буду вязать этой спицей. Получается, все петли спицы, которые мы только что вязали, мы вяжем лицевыми. Это у нас получается второй изнаночный ряд. Первую петлю кромочную я снимаю, и далее все петли я вяжу лицевыми. И так далее вяжем до самой последней петли на этой спице. Я провязала все петли с моей чулочной спицы. Чулочные спицы нам больше не нужны, я их отложила. Вот таким вот образом сейчас выглядит мое полотно. Теперь мне надо поднять петли вот эти по этому краю, таким же образом, как мы поднимали с этого края. Также у вас должно быть одинаковое количество петель. Вводим крючок снизу вверх и подхватываем нашу рабочую ниточку. И так в каждую кромочную петлю. Это для того, чтобы наша кромочная косичка ушла на изнаночную сторону. Если бы мы водили крючок сверху вниз, тогда наша кромочная косичка была бы на лицевой стороне. Итак, вы должны поднять все 10 петель. Потом эти 10 петель переносите на нашу рабочую спицу самостоятельно. Вот я подняла все петли, все 10 петель. И далее нам осталось связать только вот эту вот часть. Вяжем все петли лицевыми. Если вы вяжете так же, как и я, на круговой спице, и в некоторых местах вам неудобно вязать, делайте вот такую вот петельку в любом месте, где вам неудобно. И далее продолжаете вязать. Вяжем все петли лицевыми. Маркеры снимаем. Последняя петля будет изнаночной, так как она у нас кромочная. Вяжите самостоятельно до конца.
Мы с вами провязали 2 ряда ниточкой фиолетового цвета. Теперь ниточку фиолетового цвета мы обрезаем, только обрезаем так, чтобы сшить вот эту вот часть. Немножко больше кончик оставляем, чем обычно. Далее мы присоединяем ниточку синего цвета и будем вязать 4 платочные дорожки ниточкой синего цвета, либо 8 рядов лицевыми петлями, как в изнаночном, так и в лицевом ряду все петли лицевые. Вот так просто прикладываем ниточку синего цвета. Первая кромочная петля будет провязываться лицевой, так как у нас идет смена цвета. И далее все петли вяжем лицевыми. Таким образом мы с вами довязываем ряд до конца. Последняя петля кромочная будет вязаться изнаночной петлей. Переворачиваем наше вязание. Получается, по изнаночной стороне у нас идет второй ряд. Также вяжем все петли лицевыми. В итоге у нас должно получиться 8 рядов лицевыми петлями. Первый ряд мы с вами провязали, самостоятельно вяжем еще 7 рядов. Я вывязала мой подъем, у меня получилось 4 платочные дорожки ниточкой синего цвета. Данный подъем у всех взрослых слитков вяжется одинаковый. Регулируем только прибавки и мысочек. Все остальное мы вяжем во всех взрослых слитках одинаково. У нас сейчас на спицах 90 петель. Ниточка синего цвета нам больше не нужна. Я буду продолжать слитки вывязывать третьим цветом. У меня подошва моя другим цветом. Я свою ниточку отрезала. Только отрезаем немножко длиннее, чем обычно. Мы этой ниточкой будем сшивать данные 4 платочные дорожки. На подошву я отдаю 12 петель. И по бокам у меня остается 39 петель. 12 петель подошвы, которые я отдаю, это примерно стандартная величина для любых размеров взрослых слитков. Присоединяю ниточку серого цвета, которой я буду вязать подошву. Первая петля у меня будет идти кромочная, так как у нас смена цвета. И далее вместе с кромочной я должна провязать 39 петель. Получается, кромочная это первая, вторая, третья, четвертая и так далее. У нас должно быть провязано 39 петель. После того, как мы провязали 39 петель вместе с кромочной, мы начинаем вязать подошву. Подошва, как мы помним, у нас состоит из 12 петель. Вяжем лицевыми петлями 11 петель. 11 петель подошвы мы провязали лицевыми петлями, далее у нас идет 12 петля, и мы вяжем 12 и 13 петлю, так как это у нас лицевая наша сторона, одной изнаночной петлей. Переворачиваем вязание на изнаночную сторону и вяжем. Первая у нас это уже будет кромочная, и далее вяжем вторая, третья, четвертая. И так мы с вами должны провязать 11 петель. 12 и 13 петлю мы вяжем, так как это у нас изнаночная наша сторона, одной лицевой петлей за верхние правые стеночки. Ниточка находится сверху, мы ее так и оставляем. Получается, первая петля у нас идет как кромочная, и далее вяжем вторая, третья, четвертая, пятая, и так 11 петель. Вот у нас уже образовался промежуток между 12 и 13 петлей. Мы эти две петли вяжем одной изнаночной петлей, так как это у нас лицевая наша сторона. Первую снимаем и далее 10 петель вяжем лицевыми. Вместе с кромочной это 11 петель. 12 и 13 петлю, так как это у нас изнаночная наша сторона, вяжем одной лицевой петлей. И так мы вяжем в каждом лицевом ряду. Мы 12 и 13 петлю провязываем одной изнаночной петлей.
В каждом изнаночном ряду мы 12 и 13 петлю провязываем одной лицевой петлей. Так мы вяжем, пока у нас в самом конце с двух сторон не получится по 5 петель. С одной стороны 5 петель и с другой стороны 5 петель. Встретимся, когда вывяжем до 5 петель с каждой стороны. Я вывязала мою подошву, пока у меня с каждой стороны моего слитка не осталось по 5 петель. С одной и со второй стороны. Приступаем к вязанию далее. Вяжем как обычно. Первую кромочную петлю я снимаю и далее вяжу, не довязывая до 3 петель моей подошвы. У меня вот осталось на спице 3 петли подошвы. Я первую и вторую петлю провязываю вместе одной лицевой петлей. Последнюю петлю подошвы и следующую петлю я провязываю, так как это у нас лицевая сторона, одной изнаночной петлей. Таким образом мы с вами будем убавлять петли не только боковые, но и петли подошвы. Переворачиваем наше вязание на изнаночную сторону. Первую петлю я снимаю. И далее также вяжу все петли лицевые, не довязывая до 3 петель нашей подошвы. У меня осталось на спице 3 петли подошвы. Первую и вторую петлю я провязываю вместе одной лицевой петлей. Вот у меня последняя петля подошвы и следующая боковая петля я провязываю одной также лицевой, так как это у нас изнаночная наша сторона. Итак, мы с вами будем убавлять петли как в подошве, так и боковые. Получается, в лицевом ряду не довязываем 3 петли. Первую и вторую петлю мы провязываем одной лицевой петлей, последнюю петлю подошвы и следующую боковую одной изнаночной петлей. В изнаночном ряду мы также не довязываем 3 петли до конца подошвы и вяжем первую и вторую петлю одной лицевой, последнюю петлю подошвы и следующую одной лицевой, так как это у нас изнаночная сторона. И так мы вяжем самостоятельно, пока не убавим все боковые петли. У меня осталось на спице 3 петли, и это все 3 петли подошвы. Ниточка рабочая находится сверху, нам нужно ее перенести за вязание. Первую петлю я снимаю на правую спицу, ниточку переношу под спицу и первую петлю обратно возвращаю. И нам теперь надо из 3 петель вывязать одну петлю. Первую петлю я снимаю. Вторую и третью провязываю одной лицевой за верхние стеночки. И теперь первую петлю набрасываю на вторую. У нас с вами получилась одна открытая петля. Обрезаем нашу рабочую нить так, чтобы можно было просто кончик спрятать. Продеваю наш кончик в петлю и затягиваю ее. Мы с вами вывязали нашу подошву. Вот таким вот образом выглядит сейчас следок. Нам с вами осталось сшить один шов. Получается, серую ниточку мы прячем по изнаночной стороне и будем сшивать далее ниточкой синего цвета. Вставляем иглу в эту нить синего цвета. И теперь будем сшивать. Вот я вдела иглу в нить синего цвета. Сшиваем не за кромочную косичку, а сразу за кромочной косичкой идут вот дужки от платочной дорожки. Вводим в дужку иглу снизу вверх и выводим нить с одной стороны и также с другой стороны. За дужки от платочной дорожки. Во вторую платочную дорожку с одной стороны и с другой. С одной и с другой. Вот мы сшили синий цвет. Так как мы здесь оставляли еще нить фиолетового цвета, значит кончик нам этот больше не нужен. Мы его прячем. Вставляем фиолетовую нить в иглу. И далее будем сшивать уже нитью фиолетового цвета, чтобы у нас ниточка не просвечивалась и все было красиво.
Синенькую вот эту ниточку мы уже можем прятать по изнаночной стороне. И также сшиваем, как мы сшивали нитью синего цвета. До конца фиолетового цвета сшивайте самостоятельно. Вот я сшила фиолетовый наш цвет. Полотно так вот подтянем, чтобы ниточка разровнялась и ничего не стягивала наш следок. Далее прячем по изнаночной стороне вот синюю и фиолетовую ниточку. Они нам больше не нужны. Присоединяем ниточку синего цвета и будем сшивать дальше ниточкой синего цвета. Я вставила в мою иголочку ниточку синего цвета, вводим с изнанки на лицо серединку. Узелочки никакие не делаем, просто этот кончик потом спрячем. И далее мы будем сшивать так же, как мы сшивали вот этот шов. С одной стороны вводим иголочку между кромочной косичкой и лицевой дорожкой. Вот за внутренние дужки с одной стороны снизу вверх. И с другой стороны. С одной стороны между кромочной косичкой и лицевой дорожкой. И с другой стороны. Смотрите, чтобы шов нашел равномерно. Итак, мы далее сшиваем наш шов до самого конца. Затем ниточку прячем по изнаночной стороне. Не забываем подтянуть наше полотно, чтобы ниточка разровнялась и ничего наш следок не стягивало. После того, как мы сшили наш следок, вот такой красивый шов у нас с вами получился. По изнаночной стороне он выглядит вот таким вот образом. Мы с вами связали очень красивые два следка. Вот такой вот результат у нас с вами получился. Если вам понравились данные следки, поддержите меня лайком. Если вы не подписаны на мой канал, обязательно подпишитесь. А мы с вами встретимся в новом видео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.